Да, все, ты можешь брать уже направо, ты прошел миткан. Поворачивай, направо у тебя за спиной еще 2 метра. Поворачивай свободно. Поворот свободно. Направо поворот свободно. Поворачивай, поворачивай. Направо поворачивай. Свободно направо. Свободно направо, поворачивай. Проходишь. Право, свободно. До стены почти полметра. 50-30, Паша, говори со мной. Бум немножко вниз. Еще бум вниз. Стоп, бум. Давай направо. Стоп, направо. Потихонечку. Потихонечку направо. Стоп. Пусти немножко кабель. Паш, не слышу тебя, ветер дует в матюгальник. Опусти немножко кабель. Вот как вот так он стоит. Не трогай, Антон. Ты прицепленный? Да. Не надо, отойди. Сейчас я его засуну. Стоп, кабель. Подними немножко бум. Стоп. Еще бум наверх. Стоп. Подними кабель наверх. Стоп, давай направо. Стоп. Подними бум наверх. Бум. Хватит бум направо. Каха. Стоп. Кабель наверх немножко.
Давай еще направо. А? Да, да. На карте беседа. Потихонечку камеру. Стоп. Стоп. Стоим, ля-ля. Да, ёбаный в рот. Кабель вниз. Давай, кабель вниз. Стоп, бум наверх. Еще немножко бум наверх. Стоп, бум, кабель вниз. Стоп. Опусти немножко бум. Не морите по бум. Кен, морит. Кабель вниз. Кабель, возьми немножко направо. Стоп, кабель вниз. Стоп. Кабель вниз. Толкай от себя.
А? Да, да. Стоп. Здесь, да? Где? Ага, Юра. Бум. Немножко бум наверх. Чуть-чуть. Стоп, бум. Стоп. Антон! Саша, еще опустить? Леори, дод! Кабель вниз потихоньку. Стоп. А! Ага. Смотри, тут чтобы ничего не цепляло. Поднять, хотя не И важно, шо? как бы, если можно достать снизу. Во-во-во, ну вот и там. Ма, down, up. Давай. Кабель немножко наверх. Стоп. זהו. כן, אין לו... It's okay? אוקיי. Давай, Антон, вот эту цепляем. Еще больно дорого, бо. סימנתם משהו, מה? Потому что בוא נסמן, תן לי לסמן. סימנתם את זה? Давай ее сюда и потом... יש יותר. יש כל הסימנים, תדאג. יש כל הסימנים. יש? צריך רק לנקות את הצבע. לא, זה לא סימנים, זה לא סימנים.
הנה, קרנר. כן, כן. בוא, רגע, תן לי, אני אכניס אותה. Это часть задняя, правильно? Это сюда ставится.